смотри. Отросший ладно. Так, всем привет, с вами Темный. Ну, текстовый документ, что... Ну, конечно. Там Темный, Дэдпул зомби. Короче, если что, если научусь, то напишу в... Под... Короче, напишу под видео там свой скайп. Только, не... Только если... Если там наберется примерно 10 штук, я выберу рандомно, потом по видео покажу, с кем, кого я добавил. Ладно. Так что, если там отрубится резко видео, не пугайтесь. Там 10 минут, я думаю, что у меня есть. Просто я тут в бандикапе вот это... Вот так. Китерлэм, бла-бла-бла. Да-да-да. Пишет, что удачно. Почему-то пишет у меня в бандикаме о программе. Не зарегистрирован. Какого? Ладно. Продолжу. Так. Хедшот. Контраварс. КБДЗ или баллистик. Или Blackbeard Online. Ладно, Blackbeard Online давно на самолетах не гонял. Так, на стоп видео поставлю. Это задний фон. Чуть-чуть погромче сделаю. Звук, музыка. Так, поставь. Что-то там. Русский, английский локализатор. Высокий. Размеры экрана. Визуальные эффекты. Полный экран. Сохранить настройки. Так. Ну, пусть будет. Озвучка голос. Ладно. Пусть будет какой-то хоть звук. О, рулетка. 5 секунд ждать. Я надеюсь, что не 10 секунд. Ой, не 5 минут будет. Ой, 10 минут будет видео записываться. Хоть чуть подольше. И хоть куча времени. Интересно. Не почти. Меня слышно, там напишите тихо, громко. Ну, в комментах. Пока что. Пока видео идет. Я посмотрю. Если вы измените режим записи, вы будете остановлены. Вы уверены, что хотите продолжить? Нет. Ладно, я на стоп резко поставил. Так, видео изображение, обзор основное. Ладно, потом изменения поставлю. Пока что полетаю. Everybody dance now. Спецвозможность у атаки, спецвооружение. Ой. Спецвозможности по клику. Так, где все? Началь... Какого... Донатеры! Ненавижу донатер. Че это было? Че за текстуры такие? Какого? Как он... У него больше, чем должно быть хп. С читами играет, пацан. Ну, понятно, почему не пишет так. Так, я корабль вообще поменял. Но тот, который я... Походу нет. Потому что этот корабль я вообще не тестил. Ну, тестил. Давай, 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 ракеты. Давай. По этому читаку. С 1000 хп. Давай, запускай. Какого? Откуда взялся Антон? Кто на меня летает? Тут что ли донатерский клуб? Все равно звуков нет. Ура! Озвучки нет. Жаль, что я отключил весь звук. Ура! Где все?
Я тут не один. Почему никого не вижу? Вау, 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 вау. Молодец ее. Так, нет, нет. О, да. Или он просто кликал на единичку. Давай Антона подбивай. Вау. Чё по мне стрелял? Кто по мне стрелял? Чё это было? Только что. Разворот на 300... на 180. Лад. Чё стрелял по мне? А, пацан вышел. А где они? Пока что полетает так. Вау, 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 вау. Если интересно, то на пробел нажимайте и все. Почему хп так медленно регенит? Вау. Мы вдвоем с Владом. Вау. Он какого уровня вообще? Он не такого, как я. Я там больше уровня, а он такого мелкого, но резвого. Ладно, я полетаю так резко. Вау. Ладно, не важно, потом звуки надо включить. Вау. Ай, чуть не подох. Я один, ура! Выйти в гараж! Пинг 96. Ну, конечно, лагало. Так, ладно. Вот этот самолет, ракета те. Пушки те. Цвет белый тут, спецоружие. Мини-ракеты. Ну и все. Надо накопить на плазму пушку. 562 улучшения последнее. За простые мани. Потом надо подкопить мани. Любые. Кривой я вообще какой-то. Вау. Хотя бы 1000 хп. Не как там 3 хп и вынес. Куда показывать? Куда в землю? А, понятно. Как я захожу, тогда все трусят и убегают. Ну почему же все убегают? Кто такой громкий? Надеюсь, не будет перебивать. Ой.
почему показывают? Машина, где это? Рассказывай, я зал прыгнет, запустил. Бортануть один. А, я бортануть. Ты наркоман. Уничтожен. Где все враги? Они что ли танцы устроили? Фармиться. Ой, Локин есть. Эй, Локин, ты где, Вася? Кто тебя учил? Локин, Локин. Вот какой-то фашист. Лови, мама, протест. Я буду... Вот я английский, какая там... Неважно, он все равно... Ракета. Лови ракеты! Уничтожен. Он не знает про
стала ракета. Чем быстрее летит, тем медленнее ракет. Медленнее ракет. Чем по мне начали. Как нужно обнаружить? Ракета уничтожен.
Ракета. Уничтожен. Ракета. Опасность. Опасность. Уничтожен. Опасность. Ракета. Уничтожен. Опасность. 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 Связь потеряна. Что там и делать, чудаки? Уничтожен. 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 Опасность. Стой, быстро! Уничтожен. Ракета. Возьму его. Опасность. Опасность. Стреляли вообще, все стреляли. Давай, тот, лови ракеты. Опасность. Что произошло? Кто ракеты пульнул? Герой про ракетки пульнул. Опасность. Уничтожен. Уничтожен. Уничтожен.
добил. Опасность. Связь потеряна. Он откуда узнал, что я там? Он летит. Уничтожен. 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 Ракета. Опасность. Уничтожен. Опасность. Ракета. 40. Громада. Вообще на максимальной скорости легко летать. 300, 300, 400, 500, 600. Вау. Ракета. Вау. Антон, лови. Я на максимальной скорости. Я взорву вас. Опасность. Опасность. А, скорость вот тут. Опасность. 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 Связь потеряна. Так,
Всем пока. До встречи в новом видео. До встречи в новом видео, друзья. Пока. Пиф.